На оперативній нараді при міському голові, що відбулася в понеділок, 9 вересня, директор КП «Вжрео» Анатолій Шев'яков доповів про підготовку підприємства до осінньо-зимового періоду. Що стосується по злого фонду і всього городського комунального хазяйства, котрові нашому підприємстві, знаходяться роботи, в принципі, виконані згідно всіх утверджених мероприятий, отримані получені документи, підтверджуючи виконання даних робот. Но, как вы все понимаете, город уже и жилой фонд, и элементы, которые составляют благоустройство, ветхие, вот, требуют более существенных капиталовложений. Вот, ну, отсюда все могут возникать вопросы. Но самые главные моменты, которые могут создать абсолютно, скажем, неблагоприятные условия, они все решены. Значит, большую работу сейчас мы проводим по ремонту крови. Значит, в связи, конечно, желательно и необходимость в ремонте кровель гораздо больше, нежели мы делаем, но это все связано с уровнем финансирования. Деньги, которые отведены тарифам и другими источниками финансирования, которые будут выделены и выделялись на эти цели, будут в полном объеме сводены, даже несколько перевыполнены. Но этого, конечно, крайне недостаточно. Каждый дом, без исключения в городе Желтой Воды, должен был капитально отремонтироваться. По этому элементу кровили не менее двух раз. Отсюда вытекают все вот эти проблемы. Значит, руководство города сейчас эти вопросы рассматривает. Я так понимаю, что в будущем году... Э, в этом плане будет определенное, скажем, вливание в это направление и, конечно, ситуация должна быть кардинально поменяться. Но сегодня мы имеем то, что мы имеем. Андриеваны, значит, остановитесь на подготовке техники уборочной, снегоуборочной и остальной техники, на завозе посыпочного материала, соли. Как мы будем содержать дороги? Значит, большую долю в работе в зимний период занимает подготовка и содержание проезжей части и пешеходных дорожек в городе. Даже для этих целей, согласно стандартов, значит, мы должны приобрести энное количество материалов вот, от сева и соли. С того года у нас немножко остался резерв, вот мы рачительно его использовали, завезли немножко больше. Сейчас работы по доставке и укомплектованию в полном объеме посыпочного материала проводятся. Значит, мы возим где-то порядка 11 ходок мы получили, где-то где -то 160 тонн мы довезли. С солью ведутся работы. Значит, пока с финансированием вопрос решен по э, этому направлению, но думаю, думаю, что мы до октября месяца, до 15 октября, я думаю, что мы и решим вопросы, конечно, с помощью мэра, вопросы доставки соли в город. И будем в этом отношении полностью укомплектованы. Хотя, в принципе, сегодня и при, скажем, не таких серьезных погодных условиях, поганых я имею в виду, у нас пока есть посыпочный материал в полном объеме, хотя бы месяца на полтора-два. Но зима, как правило, у нас посыпки и так где-то месяца 3-4, не менше. Поэтому я думаю, що в этом плані той саме проблемы ми всі закроем. Директор тепломереж Олександр Плис доповів про готовність підприємства до опалювального сезону. Проблемою залишаються борги населення. Підприємство, як я раніше докладав на предыдущих оперативках котли ПТВМ, до опалювального сезону. Большие проблемы по зданию котельной ПТВМ. В настоящее время компания «Каскад» проводит ремонты по капитальному ремонту данного здания. Работы заканчиваются. Думаю, где-то к концу сентября будут выполнены в полном объеме. Спасибо, хочу сказать большое, восточно богатительному комбинату за своевременное и оперативное предоставление 40-тонного автокрана. Без него бы там не справились. В общем, это что касается вопросов по ТЭЦ. ТЭЦ практически готова. По тепловым сетям закончили работы по монтажу трубопровода по улице Кропоткина. Сейчас будем проводить гидравлические испытания данного участка трубопровода и начинать заполнение домов. Продолжаются работы по улице Хмельницкого где-то в течение двух недель. Должны закончить вывод с улицы Заводской в сторону улицы Хмельницкого. Там порядка 250 метров, 426 трубы меняем. И потом мы будем последовательно приступать к заполнению по улице Хмельницкого и гидравлическим испытаниям. За лето устранено более 60 порывов, которые были выявлены при проведении гидроиспытаний по окончанию отопительного сезона. Осталось 5 порывов, ну и будут, конечно, дополнительные при заполнении сетей. Это будем в оперативном порядке устранять. Так, основные проблемы, которые сейчас есть, поставка природного газа. На текущий момент предприятие оплатило 70% потребленного газа в прошлом отопительном сезоне и имеет задолженность перед нагрузкой газом 19 миллионов 407 тысяч. Часть из этой суммы планируется закрыть. Предприятие теплоэнергетики Украины выиграли суд у Нафтогаза по 288 методике, так называемой, нашего внутренние опросы Но конкретно по нашему предприятию это снимает сумму порядка 3,5 миллионов гривен из начисленного нафтогазом. То есть, когда нафтогаз подпишет акты, с нашей стороны все документы уже отправлены. Мы выходим на оплату порядка 80% начисленной суммы. Еще один очень тяжелый вопрос. Предприятия имеют порядка 3,7 миллионов разницы в тарифах по бюджету за счет роста стоимости газа в последние два года. Был в пятницу на заседании Нацкомиссии регулирования коммунальных услуг. Вопрос тоже тяжелый, все это понимают, но решения пока нету в связи с нехваткой финансов в государстве. Позиция НАК «Нафтогаза» на текущий момент получения газа. Для того, чтобы получить газ с 15 октября и своевременно начать затопительный сезон, нам нужно выйти на сумму порядка оплаты порядка 90%. То есть нам необходимо где-то еще порядка 3,5-4 миллионов изыскивать. В прошлом месяце предприятие заплатило за газ 670 тысяч. Рассчитываем выйти примерно с такой же оплатой и на конец этого месяца. То есть... Это, платежи населения. Это, это чисто платежи населения. Если касаться самих платежей населения, на конец отопительного сезона задолженность была порядка 31 миллиона, сейчас она снизена до 26,2 миллионов. Из этой суммы провели такую арифметику, 765 лицевых счетов имеют задолженность более 10 тысяч гривен на каждый, и в сумме дает это более 11 миллионов, ну, то есть немножко меньше половины общей суммы задолженности по населению. Хотел бы особенно обратиться к этим 765 адресам, они у нас есть на сайте теплосети отдельным списком адреса. Государственная исполнительная служба, наверное, слышали, по Львову уже выставила на реализацию более 600 квартир и более 200 автомобилей. в счет погашения задолженности, в основном это перед Львовскими теплосетями. У нас пока ДВС такими меры не принимает, но я думаю, в ближайшее время команда такая поступит. Наверное, частично и надеюсь на это, потому что так, по нашему же анализу, ну если где-то 200-250... Жителі, які проживають по цьому адреса, вполне состоятельні люди, які можуть проплатити свої долги одної сумою. Директор міського центру зайнятості повідомив, що з 1 по 30 вересня буде проведено місячник легалізації неофіційно працюючих осіб у приватних підприємців. Детальніше Валентин Гончаренко. 30 серпня обласна державна адміністрація спільно з управлінням. Міністерство фінансів Дніпропетровської області спільно з Державною службою зайнятості в обласного центру зайнятості та з міжрегіональною радою підприємців Дніпропетровської області значить, уклали спільну концепцію щодо проведення з 1 вересня по 30 вересня місячника щодо легалізації трудових відносин між приватними підприємцями та найманими працівниками. Значить, мета цього заходу значить, це спрощення процедури. Щодо реєстрації трудових угод, скорочення терміну, який витрачають на цю процедуру роботодавці, наймані працівників, надання профінформаційних, профконсультаційних послуг роботодавців щодо чинного законодавства, також захист законних прав і інтересів як підприємців, так і найманих працівників. Оскільки функції, функції реєстрації трудових угод покладені на службу зайнятості, то прийнято рішення. Щодо роботи служби зайнятості по реєстрації трудових угод, не лише в робочий час з 8 до 17 години, а у період місячника відділи по роботи з роботодавцем будуть працювати з 17 до 20 години. Тобто вся процедура буде протязі з 8 години ранку до 8 години вечора. Ми звертаємося до всіх роботодавців міста, які використовують найману працю робітників. Значит, з якихось причин там, до сьогоднішнього дня не уклали, не узаконили всі ці правові відносини. Будь ласка, звертайтеся в службу зайнятості в будь-який час для укладання угод. Ми йдемо вам на зустріч. Додаткові інформацію можна отримати за телефоном 326 82. Дякую за вам. Спасибо. Значить, обращаюсь з предпринимателям, Это, ви зрозуміли, да, Це месячник, Это за це нічого не буде. если вы зарегистрировали своих работников. Но месячник кончается. Вот. Когда он закончится, вступит в действие прокуратура. Ну, чтобы было понятно, вот, что после месячника как бы, ну, все, отсиделись и ничего. вступит, то тогда будут большие проблемы. Просто, ну, я знаю об этом, знаю, что будет делаться по этому вопросу. Просто предпринимателям говорю, так сказать, подумайте и зарегистрируйте своих работников. На 2500 предпринимателей, так? 2500? Ага, 2051, 1300 наемных работников в городе. Ну, так на 2000, 1300, сами в В парикмахерских, да, вот это, в бытовом обслуживании. Плохо кончится, поверьте мне. Вот. Выявлять это очень просто. И если не могут общественные организации или даже городской совет, то прокуратура аж бьет.